Вообще-то очень красиво. Не улыбайся. У нас есть водичка. Это невидимый встречает. Да подожди! Ты видео снимаешь? Да. Крашу сейчас. А это создатель. Создатель фермы и создатель. Нет, не медленнее, имеется в виду не медленнее, а ты рано начала вот это. Вот сейчас начинаем. Скоро первые звоночки уже ждали. А совсем скоро лес опять стартует. Пять минут осталось. И начнем. Там небеса, где звезды дожидаются нас, и нет скорби печали, где новый читается век. Голос любви, похожий на шуршание листвы, играющий на струнах мечты, зовет нас за собой по пути. В этих лесах я слышал голоса безмятежности, дыхание нежности в этих краях. Тони, какая твоя степень готовности? Ну, я думаю, 80%. А вам глубже Почему не 100? Я еще не покашлял. А не знаю, мне прикольно было. Ты высушал. Мне сделали аккуратнее, маленько. Тимур в туалете, если чё. Каждый день прихожу сюда, здесь поутру нежная роса, здесь птичий гомон и шум листвы. В этом лесу мы с тобой одни. Знаю, Перун сможет нам помочь все испытания превозмочь.
ночь бурной рекой принесет к тебе. Счастливы будем мы на заре. Бьются сердца в двух влюбленных, жизнь их смыслом полна. Говорю про себя, говорю про тебя. Мысли моих окрыленных, светлый лик божества. Это вера моя, это я для тебя. Моя готовность на подходе. Вот Антоний сказал, что у него 80%. У тебя какой процент? 94. Не хватает 6% грима. Хорошо. Какова твоя готовность? Ну, 50 на 50. Но я верю в успех. Сегодня мы заметили интересную активность среди охотников и волчиц. Какую? Ой, прости. Способен жизнь забрать, но знай, что душу не отнять у тех, кто может все прощать, любить до боли. Можешь вечно побеждать, играя чувствами, и злом не отвечать. Да, я звоню уже. Кровь прольется и ветрами
вознесется весть дурная, ради мира стать убийцей голос твой велит. Ради мира, как предатель, повторяя слово, хватит посмотреть в глаза родные, как в глаза врага. Поднимаясь все быстрее, нежным ветром всех согреет это чувство. Неизменно нас ведет любовь. Наше счастье и награда быть всегда с тобою рядом. Жизнь бросает нас в пучину огненных страстей. Ради мира, как предатель, повторяя слово, хватит посмотреть в глаза родные, как в глаза врага. Ради мира, как предатель, повторяя слово, хватит посмотреть в глаза родные, как в глаза врага.
Когда все вместе? Ну вот и все. Вот они чистые слезы. Как тебе мюзикл, Настя? Вообще шикарно. Новые сцены, но вспоминаешь такой, как бы... С ностальгией. Что ты был частью этого мюзикла. Не спать спасибо. Там огромный футбол. Своим лицом, что ли?